Ну, Милевский должен найти себе команду, я уже доля его не занимаюсь. Я занимался его долей больше 10 лет. Пропозиции. Да, а я не имею пропозиции. То же самое касается Алии. Они сами в себе пускай разберутся. И я им желаю только всяческое продолжение хорошей профессиональной карьеры. Для меня Алиев есть и остается нормальный человек. Если я его раньше критиковал, то сейчас мне не за что его критиковать. Он как может, он выполняет профессионально свои обязанности. Но если он Блохину не подходит, то э, Алиев великий, Милевский великий. Где предложение? Ну давайте, ну, не, не обманешься. Самого себя можно говорить, ходить, я Милевский, я Алиев, а где предложение? Ну смотрите, вот Микали казалы я хочу видеть хоть одно предложение у себя на столе. Я его не видел. Но я могу согласиться сегодня за полгода отпустить Алиева. А вы ему задайте вопрос, хочет он уйти за полгода раньше или нет. Он хочет ничего не делать, получать денежки. Потому что, видно, такие денежки ему никто не даст другой команде. Поэтому он хочет отпрацеваться. Но я не буду из-за этого ругаться, я Алиеву плачу ровно копейку в копейку, что ему положено. А потом дальше мы посмотрим, что будет. Тогда я переподписывался с Алиевым контракт, ну, вы знаете, он возвращался из локомотива. Мне и в голову не могло прийти, что Алиев, набравшись опыта, проведя такую бурную молодость, снизит в себе требования. Поэтому я потерплю, я потерплю. а Алиев будет играть за «Динамо-2». Если он не будет играть за «Динамо-2», а будет в это время проводить там где они любят часто проводить время, он будет штрафоваться, тогда зарплата у него будет уменьшаться. Опять-таки согласно, согласно контракту.